На сегодняшний день Управление развития сельскохозяйственного производства подвело итоги работы животноводов за первое полугодие текущего года. И нас радует то, что на самом деле те показатели, которые имеем мы, администрация Нарфаминского муниципального района, особенно по производству мяса, они не снизились и даже есть заметный рост по производству мяса свинины, мяса птицы. На сегодняшний день мы произвели мясо птицы за соответствующий период прошлого года больше на 1000 тонн. К сожалению, сегодня мы отмечаем в связи с тем, что очень сложные такие погодные условия, снижение производства молока по крупному рогатому скоту, и мы работаем ниже тех показателей, которые мы имели в соответствующий период прошлого года. Мы объехали все поля, на которых размещены зерновые культуры. Комиссионно осмотрев зерновой клин, надо сказать, что, наверное, 10% зернового клина будет скошено на корм крупного рата скоту. И, в принципе, мы, конечно, не можем в этом году получить той урожайности, получить того объема производства зерна, который мы имели в прошлом году. Планируем из 5400 гектаров получить где-то чуть более 10 тысяч тонн зерна. Оно, естественно, пойдет на нужды наших сельскохозяйственных предприятий. Мы посмотрим по кликовине зерна, и, возможно, часть зерна пойдет на продовольственные цели. Поэтому мы будем очень внимательно ежедневно изучать ту ситуацию, которая сегодня складывается. Проходит технический осмотр и зерновой техники, потому что мы буквально, наверное, через неделю уже начнем в некоторых хозяйствах выборочно проводить уборку зерновых, в первую очередь озимого клина а затем перейдем на куль... зерновые культуры. Сегодня наши сельскохозяйственные предприятия продолжают заготовку кормов для общественного животноводства. Более 40% скошено многолетних трав. Работа эта продолжается. 50% заготовлено от запланированных объемов сенажа более 30% сена, и эту работу мы будем продолжать. Та засуха, которая охватила не только вот южные районы Подмосковья, а эта засуха охватила более 15 уже на сегодняшний день регионов Российской Федерации, то к нам обращаются такие субъекты Федерации, как Татарстан, Башкортостан, Ульяновская область, Саратовская область, Тамбовский, Тамбовская область на предмет заготовки кормов на территории Нарафаминского муниципального района, на предмет покупки кормов на территории Нарафаминского района. И мы, видимо, посмотрим, что корма 2008 года мы будем реализовывать в те субъекты федерации, которые пострадали от засухи. Естественно, будем в полном объеме заготавливать корма для собственных нужд. Денежные средства пойдут на развитие предприятий, там, где непосредственно будет заготавливаться корма. Естественно, это в какой-то мере ну, улучшит финансовое состояние наших сельскохозяйственных предприятий.